12:00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Мир нуждается в новой стратегии безопасности. На этом президент Украины Петр Порошенко акцентировал внимание участников 11-го ежегодного форума «Ялтинская европейская стратегия». Ведь сегодня идет борьба не только за территориальную целостность и независимость Украины, но и борьба за всемирную безопасность, отметил президент. Мы стоять в к арсенале, где проходит форум, работает наш корреспондент Наталья Пругар. Она на связи со студией. Наташа, здравствуй. Что у тебя нового к этому часу? Кстати, да, действительно, тема безопасности и Украины, и Европы была одной из основных для участников дискуссии. В частности, Петр Порошенко подчеркнул, что Украина не потеряла Крым, и полуостров будет снова с нами. Это будет сделано исключительно дипломатическим путем. Таким же мирным способом будет разрешаться и кризис на востоке страны. И главное, что сейчас мы едины, как никогда, и это э, нам поможет победить, по мнению президента. Также Петр Порошенко акцентировал внимание на важном пункте своего мирного плана децентрализации власти. Он считает, что люди смогут влиять на ситуацию на местах, определять язык, какие культурные события им отмечать и как тратить деньги с местных бюджетов. При этом политика безопасности, армия и стратегические пути развития страны останутся в руках центральной власти. Предлагаю послушать прямую речь президента по содержанию и сути специального закона об особом статусе для некоторых районов Донецкой и Луганской областей, вы там не найдете никакой опасности для территориальной целостности и безопасности моей страны. Никакой угрозы для независимости моей страны. Передача власти от центральных органов к муниципалитетам, к общинам будет не более, чем в польских гминах. Мы учимся на этом опыте. Также президент сказал о том, что инициировал досрочные выборы на местах, что также поможет развязать кризис. И в свою очередь, президент Европарламента Мартин Шульц похвалил Порошенко за попытку. Урегулирование ситуации на Востоке, в частности, за минские договоренности о перемирии. Ведь уже появилась информация о том, что Россия отводит свои войска с территории Украины и что освобождаются заложники. Но, как отметил Шульц, это еще не все уступки, на которые должна пойти Россия. Предлагаю послушать прямую речь президента Европарламента. Было бы так уж... Было бы также полезно, если бы Россия воспользовалась влиянием на боевиков, чтобы они сложили оружие. Тем более, что боевики и дальше обстреливают украинские войска и живые кварталы. И как у могущественного члена Совета ООН, в России есть ключевая ответственность за деэскалацию этого конфликта и обеспечение дальнейшего уважения международного права. Ну и несколько слов скажу по атмосфере. Скажу, что она здесь очень дружелюбна. Спикеры в основном общаются между собой как раз конфликта на востоке страны. Чувствуется сопереживание европейских коллег. Они в интервью почти каждый, каждый из них желает украинцам мира. Ну и скажу, что нам удалось пообщаться также и с первым, вторым президентом Украины. В частности, Кравчук сказал о том, что найти ответы на все вызовы, которые есть сегодня, вряд ли удастся, но позитивные вызовы точно будут. Также, например, народный депутат Виктор Чумак сказал о том, что у него есть много вопросов, которые бы он хотел поставить европейским коллегам, в частности о возможности предоставления военной помощи Украине. Ну и нам удалось также пообщаться уже с экс-министром экономики Павлом Шеремета, и он отметил, что здесь могут найти многие вопросы на экономические вызовы. И в частности, Европа уже заявила о том, что предоставить Украине 8 миллиардов евро на реформирование государства. Студия. Спасибо, Наташа. Моя коллега Наталья Пругар продолжает работать на международном форуме. Ну, чтобы рассказать нам все самое интересное уже в следующем выпуске новостей. Петр Порошенко поблагодарил Мартина Шульца за поддержку Украины на пути к европейской интеграции, особенно за усилия по синхронизации процесса ратификации соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС. Речь об этом шла на встрече политиков накануне. Петр Порошенко выразил надежду, что 16 сентября документ будет ратифицирован обоими парламентами. Мартин Шульц в свою очередь назвал это историческим моментом и сообщил, что будет организована видеоконференция для одновременного освещения события. Благодарю вас за то, что вы нарушаете все процедуры и все алгоритмы, чтобы добиться во вторник 16 сентября синхронной ратификации соглашения об ассоциации. Я думаю, что это исторический момент. Я не помню примеров, чтобы два парламента одновременно ратифицировали общий договор. И мы попытаемся устроить видеоконференцию, чтобы оба зала видели, как голосует второй парламент. Новые санкции ЕС против Российской Федерации уже вступили в силу. Евросоюз ввел финансовые ограничения против пяти госбанков России. Сбербанка, ВТБ, Газпромбанка, ВЭБа и Россельхозбанка. Также ЕС ограничил доступ к финансированию трем крупнейшим нефтяным компаниям России. Речь идет о Роснефти, Газпромнефти и Транснефти. Западным предприятиям запрещено продавать им технологии в области геологоразведки или бурения. Евросоюз наказал и девять предприятий оборонного комплекса, России, в том числе и крупнейшие из них Уралвагонзавод, Оборонпром и Объединенную авиастроительную корпорацию. Черный список невъездных россиян пополнился на 24 фамилии. В него попали лидеры сепаратистов, директор корпорации Ростех Сергей Чемезов, лидер ЛДПР Владимир Жириновский и пять депутатов Госдумы. В ответ на действия России Евросоюз углубил санкции, принятые еще в июле. Речь идет о доступе к нашему рынку капитала, обороны, чувствительных технологий и товаров двойного назначения. Также лидеры ЕС поручили нам составить список лиц, поддерживающих сепаратистов в Восточной Украине. Санкции временные и могут быть пересмотрены к концу месяца в зависимости от развития событий и выполнения мирного плана. Новые санкции против России сегодня ведут и Соединенные Штаты. Президент Обама сказал, что США повысят политическую изоляцию и экономические затраты Москвы. Особенно в сферах, представляющих важность для президента Путина и его окружения. Прежде всего, пополнится черный список российских компаний и лиц, ответственных за дестабилизацию ситуации в Украине. Предполагается, что накажут Сбербанк. Американцам запретят заключать договора с ним на срок более 30 дней. В июле США ввели санкции против Газпрома. «Фромбанка», «Веба», «Роснефти» и концерна «Калашников». Если бы Евросоюз более решительно реагировал на аннексию Крыма, конфликта на Донбассе удалось бы избежать. Так считает министр иностранных дел Польши Радослав Сикорский. По мнению политика, кровопролития на востоке Украины не было бы, если бы ЕС ввел действительно серьезные ограничения с началом аннексии Крыма. Глава польского МИД считает, что Россия буквально за полгода превратилась в глазах европейцев из партнера на агрессора, который вторгся на территорию своего соседа. we <music> Еще 36 украинских военных освобождены из плена боевиков. Об этом президент Украины Петр Порошенко сообщил на своей странице в соцсети. Также глава государства подтвердил ранее обнародованную информацию об освобождении 21 силовика. Петр Порошенко подчеркнул, что время перемирия дает возможность освободить наших военных, укрепить армию, построить мощную линию обороны и защитить города и села. Миссия ОБСЕ не располагает официальной информации о том, что второй гуманитарный конвой из России пройдет через пункт пропуска Донец в Ростовской области. Об этом сообщает глава миссии ОБСЕ в регионе Поль Пикар. Представители ОБСЕ вместе с украинскими пограничниками таможенниками продолжают наблюдать за развитием ситуации. Дата пресечения границы также неизвестна, добавил Поль Пикар. Накануне в Украину прибыл самолет с гуманитарной помощью от правительства Словакии. Бор доставил более двух с половиной тонн груза для подразделения госпогранслужбы и Минобороны в зоне АТО. Украинские войска на Донбассе продолжают укреплять свои позиции, оборудовать линии обороны и совершенствовать систему огня. Одновременно восстанавливают боеспособность подразделений и частей. По границе кризисного района силы АТО оборудовали более 100 блокпостов и опорных пунктов. Особое внимание уделяется укреплению обороны в районе Мариуполя. В свою очередь террористы и российские солдаты продолжают нарушать режим прекращения огня. В течение минувшей ночи были зафиксированы обстрелы позиций блокпостов наших войск неподалеку населенных пунктов счастья Артем Орловка. С применением БМ-21 «Град», артиллерии и минометов был обстрелян аэродром Донецк. Военнослужащие вооруженных сил Украины продолжают соблюдать договоренности о прекращении огня и не поддаются на провокации террористов. В Донецке из-за артобстрела минувшей ночью пострадали дома в Киевском районе, сообщают в мэрии города. Отключились 14 трансформаторных подстанций. В области из-за боевых действий происходит затопление угольных шахт. Вода не откачивается на 10 предприятиях. Затоплены и не подлежат восстановлению Октябрьский рудник и шахта Моспинска в Донецке. Из-за невозможности обеспечить безопасность сотрудников идет затопление шахты Трудовская. Кроме того, полностью остановлена угледобыча на пяти госпредприятиях. На угольных предприятиях региона состоялся спад производства. За 8 месяцев добыто на 12% меньше, чем за аналогичный период прошлого года. В связи с этим дефицит угля в Украине на отопительный период составляет 5 миллионов тонн. Восполнять его будут за счет поставок из других стран. Но Польша возобновила поставки газа в Украину в заявленных объемах. Об этом сообщили в пресс-службе Укртрансгаза. Польша была вынуждена приостановить поставки в Украину за невыполнение «Газпромом» заявки на поставку ресурсов. В понедельник «Газпром» направил на 20% меньше топлива, во вторник на 24%, в среду на 45%. По польскому коридору Украина может получать до 4 миллионов кубометров газа в сутки. Ранее также об ограничении поставок газа российской стороной сообщили Словакия и Румыния. Сегодня подобная ситуация заявила Австрия. Премьер-министр Украины Арсений Цюник уже обратился к Европейскому Союзу с призывом начать проверку действий России по сокращению поставок газа в страны-члены ЕС. Российский фондовый рынок и курс рубля остро реагируют на новую порцию западных санкций. Рубль снова устанавливает антирекорды. Сегодня он обновил исторический минимум. Официальный курс доллара вырос до 37 рублей 72 копеек. Подорожало и евро до 48 рублей 45 копеек. Дешевеют акции российских предприятий. На открытие торговый индекс ММВБ упал на полпроцента. Индекс РТС на 1%. процент. В цене стремительно теряют и акции российских банков, которые подпали под санкции Евросоюза. Национальный банк еще раз разъяснил положение постановления номер 540 относительно стабилизации денежно-кредитного рынка. В частности, при досрочном расторжении депозитного договора в валюте вкладчик получает средства в гривне по курсу покупки инвалюты, установленному уполномоченным банком в день его получения. Если же вкладчик планирует получить валютный депозит, срок действия которого истек, то он может это сделать в валюте, однако в сумме, не превышающей в эквиваленте 15 тысяч гривен в день. Средства текущего или депозитного счета в национальной валюте выдаются в сумме не более 150 тысяч гривен в день. Примерно такие же правила, установленные для перевода из-за границы. Если вы хотите получить перевод без открытия счета, то вам его выдадут в гривне, но не более 150 тысяч гривен в день по курсу покупки, установленному банком на день получения. Если же вы хотите получить перевод в иностранной валюте, банк зачислит его на ваш текущий счет. Вы сможете снимать валюту на сумму, не превышающую в день 15 тысяч гривен. Банкоматы в Украине выдают только гривню, независимо от типа карточки. Но ну, а детальное разъяснение постановления номер 540 размещено на сайте НБУ. Ну и далее на БТБ курсы валюты цены на горючее. Оставайтесь с нами. До встречи.